Вика нырнула, как ничего себе! Ничего себе! Вика нырнула как! Бультук, ты тоже будешь нырять? Смотри, чтобы она не перевернулась. Ей там больше интересно. Пока-пока! Как она слово пока-пока знает? Скажи, пока мама с братом на работе, папа отдыхает, мы, скажи, вот так вот проводим день. Прыгаем, бегаем, играем. Еще и умудряемся покупаться. Хвост намочила. Спасай Вику! Вику спасай скорее! Спасай Вику! Пей воду! Сейчас перевернется, ты держи эту штучку. А то она этот может подскочить и перевернуться. Лестница интересная, да? Кошки-то какие мокрые. Подожди, под Ники. Я то, ты нырнешь, это будет прикольно. Вот эту штуку я люблю. Держи, придерживай, чтобы она не укатилась. Вот, залазь. Ну, веревочки какие. Красивый, да? Хвост намочила и меня своим мокрым хвостом. Пошли посидим, Никуся. Пошли посидим. Скажи, какой сидеть? Там такая лафа. Брызгается. Даешь ты. Скажи, как это влияет. Лаксенька, чего вам тут? Хода нету, да? Плюшки намочи. Платьишко тоже, да, намочи? Эй, доченька, зачем ты отодвинула? Для чего? Чтоб она хлюпнулась. Она же на этом, как на корабле плавает. Ага, собакам сюда вход нельзя. Здесь зеленая зона. Чего они на тебя смотрят тут, да? Никуся. Плавать любишь? Эй, только не нырни! Только не нырни! Ну скажи, если даже нырну, ничего страшного, да, Никуся? Говорят, гамадрилы плавать не любят и воду не любят. Наша любит все. Хопа! Сейчас она им бразда даст. Сейчас она расскажет, где она была. Все. Погребла без Вики, обалдеть. Ой, сейчас она нырмет. Доча, подтяни ее сюда. Она напугалась. Иди рассказывай им скорее. Рассказывай. Где ты была? Что ты там делала? И галопом скачет. Я хочу это заснять. Ты не упади, Ники. Да, плыви. Она гребет. Ой! Ну ничего страшного. Совсем ничего страшного. Да, эту водичку. Ныряй, Ники. Мы полотенце единственное не взяли. А ты взяла, да? Куда ты мокрая побежала, Ники?
Пошли скорее купаться. Пошли, пошли, пошли. Никуся. Никуся. Айда, я тебе футболку сниму. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не-не-не-не. Все, пока-пока-пока-пока. Ники, пока-пока-пока. Пока-пока-пока. Мы футбол сняли, кофточку, чтобы она побегала. А вот так мы проветриваем попку. Красавица, пошли купаться. Ники. Пошли, пошли, пошли скорее. Пошли купаться. Не трогай цветок. Ники. А ты себя покажи, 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 как выплюни. Пошли. Доча. Пойдем. Запрыгивай в воду, доча. Давай, прыгай. Прыгай давай. Пошли, моя девочка. Хотела поймать ее, но утрала. Ля-ля-ля-ля. Давай, сохни. И что, мы так будем плавать? Нырнуть и обратно сушиться? Давай, прыгай, как Вика. Прыгай, как Вика, давай, бегом. Давай, ныряй. Ты туда отойди, в эту, дай ей штучку и отвези ее. Она сядет, вот отвези. Вот. А теперь она сама нырнет. Давай, ныряй. Ныряй! Ныряй! Скажи, я умею прыгать. Да. Что-то мордочка. Доча, скажи, садись и немножко отведи. Садись. Так, сейчас, наверное, на другую лодку принесу, которую ты любишь. Прыгай, Никуся, прыгай туда. На. Садись. Со своей лодочкой. Садись, садись. Вот там. Да. Водичку надо поклевать, поклевать. Давай. Пошли. Пошли купаться. Пошли. На меня не нужно прыгать. Вы мокрая, мадам. А у меня телефон. Нельзя туда. Сколько прыгать. Смотри, как я умею плавать. А ты пойдешь как мне плавать? Прыгнула в воду, да? Зови, зови ее. Скажи, пошли прыгай сюда. Давай вторую подтяни ей. Прилетела. Птичка к тебе в гости прилетела. О, какая птичка к тебе прилетела. Доча, не надо. Далеко не надо. И я вся мокрая. Спасибо, Ники. Прям на меня, на телефон, на все. Ты видала, к тебе птичка прилетела? Эй, ты что делаешь? Ты пьешь, что ли? Не надо пить. Так, надо телефон мне вытирать срочно, она мне его намочила. Да, козелька.